Починаючи з 1 квітня 2015 року, тариф на електричну енергію для населення підвищується в середньому за умови споживання у місяць. Офіційний сайт Обленерго Одеса роз'яснює споживачам причини підвищення тарифів. Станом на 1 січня 2015 року населення оплачує лише 21,3% фактичних витрат на виробництво, передачу та постачання електричної енергії. В зв'язку з цим роздрібні тарифи на електричну енергію для непобутових споживачів України є фактично завищеними. Внаслідок чого постійно збільшується кінцева ціна на всі їх товари та послуги, більшість продуктів харчування, промислових виробів, побутових та інших послуг, у яких питома вага електроенергії займає значну частку. Таким чином, населення оплачує свою чи завищену ціну через ціну товарів. З урахуванням вимог коаліційної угоди, укладеної учасниками коаліції депутатських фракцій Верховної Ради України восьмого скликання, та з метою ліквідації перехресного субсудування населення за рахунок інших споживачів, національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, прийняла рішення щодо поетапного підвищення тарифів на електроенергію, яка відпускається населенню. Зазначене рішення передбачає підвищення тарифів на електроенергію для населення в п'ять етапів протягом двох років. Докладніше в інтерв'ю із заступником начальника Балського рему з енергозбуту Денисом Лозінським. Денис Вікторович з 1 апреля повишаються тарифи за оплату пользування електроенергією для сільського і горського населення. Розкажіть об этом поподробніше, наскільки увеличуються тарифи і соблюдені ли будуть льготи для определених слоїв населення? Касательно повышения тарифных ставок на оплату электроэнергии, постановлением Национального комитета регулирования электроэнергетики в сфере энергетики и коммунальных услуг от 26 февраля 2015 года за номером 220 тарифные ставки повышаются. Повышаются они с 1 апреля. Повышение будет поэтапное в 5 этапов. Первый этап это с 1 апреля по 31 августа 2015 года. На сегодняшний день тариф для населения действует в пределах 30,84 копеек за 1 киловатт час использования электроэнергии. Это в лимите до 100 киловатт. С 1 апреля будет применен тариф 36,6 копеек за потребленную электроэнергию за каждый киловатт час. Значит, изменились лимиты так называемой электроэнергии, то бишь то, что мы говорим до 100 кВт и свыше 100 кВт. Второй этап повышения электроэнергии будет с 1.09 сентября месяца и по февраль месяц. То есть, грубо говоря, каждые 5 месяцев будет произведен пересчет по тарифам. А конечный результат это будет март 2017 -го года и тариф составит 90 копеек. Это до 100 кВт час использования электроэнергии. Ну и соответственно, если это городское население, это до 100 кВт, сельское население это до 150 и соответственно повышение идет таким же самым образом. Значит, Повышение тарифа будет, как я уже ранее сказал, поэтапное, поэтому более детальную информацию можно будет ознакомиться как на информационных стендах в самом РЭСе, так же само на официальном сайте Одесса Обленера, там где все это предусматривается и любой, каждый наш абонент может ознакомиться более детально, более точно. Как мы уже говорили с вами, определенные слои населения пользуются льготами. Остаются ли они при нововедениях, вот эти вот распределения льгот, остаются ли они для определенных слоев населения? Повышение тарифов а, не, как не коснется категории льготчиков нашего населения. То есть льготы сохраняются в полном объеме, объеме субсидии в полном объеме. Это касается только увеличения тарифных ставок за потребленную электроэнергию. Денис Викторович, к сожалению, для очень многих людей общее повышение тарифов не только на электроэнергию, это влечет за собой определенные расходы. И народ начинает экономить, мы начинаем думать по-европейски, начинаем экономить. Возможно ли экономия электроэнергии? Что вы посоветуете как специалист? Экономия электроэнергии осуществляется самым простым способом. Это в первую очередь использование электроприемников. То есть это начиная от экономии по освещению, это закупка, допустим, меняем лампы дневного накаливания или меняем на эконом, так скажем, да, освещение. Это значительно, изначально это финансовые затраты, но оно по окупаемости себя оправдывает. Это в первую очередь. Далее, многие наши абоненты не знают такого, что даже телевизоры и зарядные устройства под мобильные телефоны, они все равно берут, потребляют электроэнергию, независимо от того, задействованы или нет. При том, при всем, что зачастую это 75% от основного потребления того же самого электроприемника. Скажем, если идет зарядное устройство на мобильный телефон, и вы заряжаете мобильный телефон, или же просто у вас зарядное устройство, это уже 75% потребления электроэнергии. То есть изначально каждый абонент, каждый житель города Балты и Балтского района должен определиться, имеет ли смысл просто-напросто оставлять в розеточной сети те или иные электроприемники. Далее по самим электроприемникам можно те же самые бойлеры, те же самые другое электрооборудование через реле времени. То есть не обязательно, чтобы какое-то электрооборудование работало целый день. Достаточно просто-напросто поставить реле времени. Сейчас, как говорится, век нововведений, ноу-хау, можно посмотреть, поспрашивать, посоветоваться. Опять же, то же самое отопление: каким образом его выполнять. Может быть, есть какие-то альтернативные пути. Ну, вот в таком вот ключе и можно работать. То есть сами, са, сами абоненты, сами люди должны определиться что для них приоритетно. Возможен переход э, бытового абонента на, так скажем, двухзонные, трехзонные тарифы. Что оно под собой подразумевает? Значит, зачастую абоненты пользуются по общему прибору учета, расчетному прибору учета электроэнергии, за который они и рассчитываются за электроэнергию. Касательно тарифов, день-ночь, днем действует тариф с коэффициентом единица. Это с 7 утра до 23.00, с 23.00 до 7 утра действует коэффициент 0.5. То же самое по тарифам, скажем, три зоны. Это пик, полупик и ночное время. Значит, в пиковые зоны это с 8:00 до 11:00 и с 20:00 до 22:00 это применяется тариф 1,5 к тарифу. С 7:00 до 8:00 с 11:00 до 20:00 и с 22:00 до 23:00 применяется коэффициент единица. И ночное время с 23:00 до 7 утра применяется коэффициент 0,4. Значит, как людям определиться? Значит, достаточно, если слои населения могут не владеть ситуацией или же сомневаться в самих расчетах, не знание применения коэффициента, достаточно просто-напросто обратиться в наш сервисный центр, в стол справок и наши работники каждому индивидуально смогут объяснить, каким образом люди смогут сэкономить, опять же, определивши их не потребление, их не, скажем, может быть род деятельности. Кто-то может печет хлеб ночами, кто-то еще отопление, опять же, то же самое. Возникает вопрос, имеет ли смысл от этого? При этом абонент, согласно правилу пользования электроэнергией для населения, приобретает за свой счет прибор учета расчетной электроэнергии и определяется уже соответственно с учетом этих коэффициентов, с учетом своего потребления, он определяется, какой тариф, какие зоны его устраивают больше. Или же это просто день-ночь, или же это пик, полупик, ночное время. Это все определяется индивидуально. Если сам человек, еще раз повторюсь, не может определиться, какой более или менее ему подходит тариф, достаточно обратиться, и мы в индивидуальном порядке ему рассчитаем и покажем. Двухзонный столько, трехзонный столько. Что же нужно сделать абоненту для того, чтобы перейти на пользование именно таким вот экономным дневным ночным тарифом? После того, как абонент определился с выбором того или иного тарифа по зонному учету, он в первую очередь приобретает прибор учета, который входит в Государственный реестр приборов учета Украины. Далее он пишет заявление о переходе. Мы выставляем ему согласно калькуляции счет, параметрируем прибору учета и проводим замену прибора учета действующего на прибор учета уже дифференцированный по периодам времени и устанавливаем его, ну, его в его жилом доме. И таким образом он переходит на тариф. Если человек решил отапливать свой дом при помощи электрооборудования, что в этом случае он должен сделать? Абоненты, которые приняли решение перейти на тариф отопления так называемый, значит они, им необходимо предоставить пакет документов, который включает в себя. Это технические условия, рабочий проект, в котором прописано, что по данному адресу лица электроотопления теми или иными электроприемниками, то есть будь только электрокотел или электроконвектора. Вот это, и, кроме того, он предоставляет протоколы лабораторных испытаний, пишет заявление и мы его переводим на тариф электроотопления. И соответственно абоненты пользуются этим тарифом. Кроме этого, хотелось бы отметить: для того чтобы перейти на тот или иной тариф: э зоны, не зоны, электроотопление, неэлектроотопление э каждому абоненту имеет смысл обратиться к специалистам Балтского РЭСа для индивидуального ознакомления с его документацией, с его электроустановкой, для того, чтобы определить, возможно ли это изначально, предусмотрено ли это внутридымовыми сетями, скажем, как многоэтажки. Возможно ли это от эксплуатационной организации, то есть внутридомовые сети, дают ли они такую возможность для того, чтобы установить дополнительное оборудование без увеличения мощности или каких-то капиталовложений? В связи с тем, что поднимаются тарифы на использование электроэнергии, у некоторых граждан возникает искушение воровать электроэнергию. Какое наказание предусмотрено для тех, кто будет увлечен в подобном хищении? Отвечая на ваш вопрос по поводу нарушения правил пользования электроэнергии в плане, ну, я бы не сказал бы хищения электроэнергии, дело в том, что такие определения, как хищение электроэнергии, нами не определяются, это судом определяется. Но оно несет за собой как административную, так и уголовную ответственность. И поверьте, как обыватель, они а как работник энергосистемы, я могу вам сказать, что это не только нежелательное, это очень неправильное, и я даже затрудняюсь, как это сказать, это не стоит того, это не та экономия, это не тот метод, которым человек хочет сэкономить. Рано или поздно все тайное становится явным. Так вот, когда становится явным, то это очень влечет за собой большую, большую ответственность и большие взыскания. Будь то хищение линии электропередач, будь это какое-то, допустим, скрытие показаний тем или иным способом, я имею в виду показания из-за потребленную электроэнергию, это или же вмешательство в сам прибор учета, или же вмешательство в схему расчетного прибора учета, в любом случае, согласно методике по расчету всех этих видов нарушений, это влечет за собой очень и очень негативные последствия для самих же потребителей. Денис Викторович, хочется поблагодарить вас за интересную и, главное, содержательную беседу. Отметим, что ваше желание сотрудничать с населением, оно действительно чувствуется. Вы так все объяснили обстоятельно, подробно. И главное, что вы готовы консультировать каждого болтянина индивидуально, готовы прийти на помощь. Хочется сказать вам, что по мере поступления информации мы готовы беседовать с вами, информировать наших телезрителей. В свою очередь, и я хочу поблагодарить вас за задаваемые вопросы, за беседу. Пожалуйста, если у кого есть какие вопросы по электрообеспечению, по оплате за электроэнергию, по квитанциям об оплате за электроэнергию, а также ряду других вопросов, которые возникают в процессе нашей деятельности или же просто абонент хочет поинтересоваться, у нас есть телефоны кул-центров. У нас есть официальный сайт Одесса Обанера, на который достаточно зайти, зарегистрироваться и в то же самое время проводить проплату за потребленную электроэнергию. На сегодняшний день не обязательно, не обязательно, еще раз повторюсь, брать квитанцию, достаточно просто-напросто ввести показания своих с приборов учета электроэнергии с тех же самых счетчиков, и вы можете проплатить электроэнергию в электронном виде. Для этого есть справочная информация на том же самом сайте, на которой можно ознакомиться. Если же люди испытывают какие-то затруднения в этом смысле, достаточно прийти в РЭС, и мы готовы, я повторю, мы готовы сотрудничать, готовы объяснить индивидуально, коллективно, как кому будет удобно, для того чтобы люди определились, как им выгоднее использовать электроэнергию. Отже, шановні споживачі, якщо у вас виникло бажання уточнити інформацію щодо останніх нововведень в енергетичній галузі області, до ваших послуг офіційний сайт www.oblenerго.одеса.ua Також в ПАД обленерго функціонує кол-центр, в якому спеціалісти нададуть вам будь-яку безкоштовну консультацію. Контактні телефони кол-центру 048 66 61 50 01.